Поддержу народную инициативу, я считаю, что мы должны на всеукраинский референдум поставить следующие вопросы, как снятие депутатской неприкосновенности, соответственно уменьшение количества депутатов, потому что мы видим, что не количество, а качество должно быть. И мы видим, что когда сессионный зал превращается в поле битвы, это не работа парламента. И можно это один раз наблюдать, второй раз. Но это уже вошло в систему. И третьим вопросом я считаю, что необходимо иметь возможности поддержать народную инициативу, чтобы было право у избирателя отзывать значит, депутатов всех уровней и, соответственно, руководителей разных уровней, в том числе и городских голов. Мы, обсуждая данный ваш вопрос с разных сторон, должны увидеть самое главное, что это право им дали высокое право избиратели, то есть граждане Украины, в том числе и мне. А мы в первую очередь таковыми являемся. Мы сначала гражданин Украины, а потом уже депутат, городской голова, там журналист и так далее, и так далее, и так далее. И мы постоянно говорим, что закон должен быть для всех один. Почему мы не должны сегодня поддержать народную инициативу, если люди сами уже видят, что депутатская неприкосновенность дает как раз вот такие стимулы и мотивацию, когда происходят вот такие безнаказанные поступки и действия. Поэтому я поддерживаю народную инициативу, потому что если мы сегодня с вами выйдем на улицы нашего любимого Харикова и зададим сотне горожанам вопрос, за или против снятия депутатской неприкосновенности, я думаю результат будет примерно такой. 98 процентов опрошенных скажут, что они за полную Запомню. Когда оппозиция не находит аргументов и превращает зал заседаний Верховной Рады в РИнг, я думаю, что вот как раз и уменьшение количества депутатского корпуса не даст возможности проникновения, ну уменьшит во всяком случае возможность проникновения в стены парламента тех, кто сегодня больше заинтересован на подрыв авторитета нашего государства и органа законодательного, а в большей степени увеличит ответственность политических сил и депутатов-мажоритарщиков.